Какие существуют минусы недорогих щитовых дверей? Их в основном два. Это плохая звукоизоляция, потому что в качестве наполнителя там используются два материала. Либо гофрокартон, так называемые соты, либо ДСП, древесно-стружечный пиломатериал. Во-первых, гофрокартон плохая звукоизоляция, ДСП – это высокая токсичность материала, потому что там используются формальдегиды. Это два основных минуса щитовых дверей. Если вы в магазине узнаете, что там есть соты либо ДСП, не покупайте эти двери.